Олександровича, член Ради територіального відділення Асоціації Запорізької області, генерального директора Товиста з обмеженою відповідальністю науково-робничого об'єднання Фарматрон. Прошу підготуватися Лагутіну Злату Володимира. делегаты делегати з'їзду, уважає вот Я представляю научно производство об'єднання Фарматрон, которое займається розробкою нових лікарсних препаратів. Может, кто из вас уже сталкивался такие, как тиотрассолин, тиотиамин, диатарон, которые сегодня помогают нашим людям трудиться на благо нашей державы. Также мы уже сейчас заканчиваем работу по созданию вообще нового сверхоригинального препарата, вот который будет называться ангиолин. Вот это новая молекула и как тут. Говорил Анатолий Кириллович Кинах, мы подошли к той девчине, о которой он говорил, осталось только поцеловать ее. И она Чурите, даст отдачу. Я думаю, я думаю, она даст отдачу нам через фармацевтические заводы, которые будут производить этот препарат. Потому что на базе этих препаратов возникает много лекарственных форм. И это уже экономия валюты для нашего государства так необходимая и создание новых рабочих мест. Также я, как член Ассоциации запорожской области, хочу сказать, что сегодня много говорится о том, что между бизнесом и властью должен возникнуть новый формат взаимоотношений. И мы видим воочию, что эти взаимоотношения наконец-то приобретают реальные очертания. Все больше зреет понимание, что успех экономической политики государства во многом зависит от того, насколько власть, власть и бизнес слышат друг друга, понимают друг друга и доверяют друг другу. Виктор Федорович Янукович поставил задачу стимулировать развитие бизнеса в Украине. И предприниматели должны создавать рабочие места, а власть нам помогать всячески в том, чтобы мы могли спокойно работать. За последнее время навстречу нам, плательщикам налогов, сделаны реальные существенные шаги. Среди них это либерализация налогового законодательства уменьшение налоговых ставок, сокращение количества проверок, мораторий на проверки малого бизнеса, автоматическое возмещение налога на стоимость, открытие при каждой районной налоговой инспекции центра по обслуживанию налогоплательщиков. И нам очень приятно, когда мы здесь, вот слышал я, выступали о том, что мало говорится. Наоборот, в последнее время по телевизору выступает наш глава налоговой администрации Украины вот, и рассказывает, что платить налоги честно, это почетно, о том, что созданы такие центры во многих областях, о том, что у нас контакт с налоговым инспектором минимизирован, это все сделано вот за последние годы, мы это приветствуем. Новая философия сотрудничества и партнерства между Ассоциацией налогоплательщиков Украины и государственной налоговой службой Украины нашла отражение и подписание недавно в меморандуме налоговых отношений, в котором стороны обязуются обмениться информацией, представляющей взаимный интерес, а также систематически проводить встречи, консультации, переговоры. В последнее время в нашем запорожском регионе наблюдается рост уровня налоговой культуры, населения, меняется менталитет налогоплательщиков. И здесь вот в связи с этим я особо хочу подчеркнуть, что у нас очень налажен деловой контакт между ассоциацией и налоговыми службами, как в городе Запорожье, так и в районах города Запорожья, где мы работаем и живем. Вот. И мне очень приятно, как руководителю предприятия, что налоговая служба выезжает к нам на предприятие иногда. И нас и консультируют, и в то же время и смотрят, как мы работаем. Это нам тоже приятно. Это как бы новый стиль работы. Также сегодня хотелось бы в связи с этим попросить, может быть, ассоциацию нашу, чтобы у нас не только в городе Запорожье, потому что у нас область большая, у нас есть такие крупные города, как Бердянск, так Макрин, чтобы там были кустовые вот такие вот центры, где бы можно было нашим налогоплательщикам получать такую консультацию. Вот. И в то же время мы понимаем, что сегодня между бизнесом и и государственными налоговыми службами должен контакт и дальше расширяться, и дальше улучшаться. Также я хочу подчеркнуть, что очень хорошо, что и мы оценим это, что вот уже два года проводится вот этот конкурс «Умлинные платники податки». Он настолько нашел широкий отклик у нас в области, что я надеюсь, что в этом году будет конкуренция нам намного больше. Вот, и в этом способствует наша и налоговая служба, и ассоциация. А также мы особо меня просили подчеркнуть, нам очень нравится печатное издание, которое выпускается, это «Податково правда Мы, во-первых, она очень симпатичная, красивая, во-вторых, мы, допустим, и наше предприятие, и о нас там писали, вот, и мы его рекомендуем и для других, поэтому спасибо большое редакции, продолжайте в этом направлении. И в заключение я хочу пожелать ассоциации дальнейшего так, успеха в работе, чтобы наша держава получала больше денег, потому что они нужны для страны, для наших учителей, врачей, других бюджетных сфер деятельности. И признать работу удовлетворительной и утвердить работу ревизионной комиссии. Спасибо.